So that's a song written by Narottam Das Thakur. Эту песню написал Narottam Das Thakur. He appeared in the world after Lord Chaitanya Mahaprabhu. Который явился в этот мир после Господа Читания Махапрабху. So he never got the opportunity to meet Lord Chaitanya. И поэтому у него никогда не было возможности встретиться с Господом Читанием. But he is a great devotee of Lord Chaitanya, and he followed all the teachings of Lord Chaitanya. Но он великий преданный Господа Читания, который следовал всему. And in this song, he's talking to all of us about the importance of association with devotees. И в этой песне он говорит всем нам о важности общения с преданными. So he begins the song by praying to Lord Chaitanya that you are very merciful. So please be merciful to me because I am very fallen. И он начинает свою песню со слов. О том, что Господь Читания очень милостив и просит его быть милостивым к нему, поскольку он очень падший. Now, Narottam Das Thakur was not fallen. He was a great devotee, but he's very humble, and he thinks himself fallen. Безусловно, Narottam Das Thakur не падший, он великий преданный, но при этом он очень смиренен и думает о себе как об очень падшем. And prays to Lord Chaitanya to please be merciful to him. И он молит Господа Читанию о том, чтобы тот был милостив к нему. And then, after praying to Lord Chaitanya, then he prays to Lord Nityananda. И после своих молитв, обращенных Господу Читанию, он молится, обращаясь к Господу Нитянанде. He said, Lord Nityananda, you are always happy, you are always joyful in spiritual bliss. Он говорит, Господь Нитянанда, ты всегда счастлив, ты всегда испытываешь духовное блаженство. So he prays to Lord Nityananda, please be merciful to me, I am very sad, I am very miserable in this material world. И он просит Господа Нитянанда, пожалуйста, будь милостив ко мне, я очень опечален, я очень страдаю в этом материальном мире. You know, only a fool is happy in this material world. Только глупец может быть счастлив в этом материальном мире. Well, Prabhupada said two people are happy. One is the perfect person who's perfect in Krishna consciousness. The other is the fool. Прабхупада говорит, что здесь есть две категории людей, которые испытывают счастье. Это совершенные преданные Кришны и глупцы. So Narottam Das said, I am very unhappy, please be merciful to me. И Narottam Das говорит, я очень несчастен, пожалуйста, будь милостив ко мне. Then after praying to Lord Nityananda, then he prays to Advaita Acharya. И после молитвы Господу Нитянанде, он обращается к Господу Адвайте Ачарье. He describes Dayakoro Sitapati, the husband of Sita. Advaita Acharya's wife was also a great devotee. Her name was Sita. And Lord Narottam Das Thakur prays to Advaita Acharya that you please be merciful to me. Он обращается к Господу Адвайте Ачарье, Дайакора Ситапати. Он упоминает супругу Господа Адвайты, которую зовут Сита, и которая также является великой преданной. Он говорит, пожалуйста, о повелитель Ситы, будь милостив ко мне. He is praying to Advaita Acharya to be merciful to him, because if Advaita Acharya is merciful to him, then certainly Lord Chaitanya and Lord Nityananda will also be merciful to him. И он обращается к Адвайта Ачарье с просьбой о милости, поскольку если Адвайта Ачарья будет доволен им, то и Господь Читания Нитянанда прольют на него свою милость. We want to approach Lord Chaitanya, we have to go through Lord Nityananda. Если хотите обратиться к Господу Читании, то нужно сначала обратиться к Нитянанде. And if we can please Advaita Acharya, then we will also please Lord Chaitanya and Lord Nityananda. А если сумеете удовлетворить Адвайта Ачарью, то и Нитянанда, и Читания будут довольны вами.
And then Narottam Das Thakur prays to some of the followers of Lord Chaitanya. Swarup Damodar was like the secretary of Lord Chaitanya. А затем Нартам Дас Такур обращается к некоторым из последователей Господа Читания, Сварупа и Дамодаре, который был секретарем Господа Читания. After Lord Chaitanya left home, left Mayapur and went to live in Jagannath Puri, taking sannyas, then Swarup Damodar also went to Puri. He also became a sannyasi. And he stayed there with Lord Chaitanya. Когда Господь Читания покинул Навадвип и стал жить в Джаганатхапуре, то Сваруп Дамодара тоже переселился туда, чтобы служить Господу Читании там и тоже и принял саньясу там. It is said Сваруп Дамодар was a gopi Лалита. Говорится, что Сваруп Дамодара это воплощение гопи Лалиты. Just like Шримати Радарани was always with her two intimate associates, Lalita and Vishakha. So Lord Chaitanya was always with Ramananda Rai and Swarup Damodar. И говорится, что Шримати Радхарани всегда находится в сопровождении своих ближайших подруг, Лалиты и Вишакхи. И поэтому Господь Чайтанья был всегда в окружении Сварупа Дамодары и Рамананда Рая. Lord Chaitanya is Krishna, he has come in the mood of Srimati Radharani. Господь Чайтанья это Кришна, который пришел, приняв настроение Шримати Радхарани. And Ramananda Rai was a gopi Vishakha. А Рамананда Рай это гопи Вишакха. And Swarup Damodar was a gopi Lalita. А Сварупа Дамодара это Лалита. Then he also prays to Sanatan, Sanatan Goswami. Was one of the disciples of Lord Chaitanya Mahaprabhu, one of the six Goswamis, the leader of the six Goswamis. А затем он обращается к Санатане Госвами, одному из шести Госвами, спутников Господа Читания, лидеру из шести Госвами. And he also prays to the brother of Sanatan, Rupa Goswami. И также он прославляет брата Санатана Госвами, Рупу Госвами. And then also Raghunath. И также Raghunath Goswami. So they were all disciples of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Все они были учениками Господа Чайтаньи Махапрабху. And they lived in Vrindavan. They discovered the different places of Krishna's pastimes, and they established temples for the worship of Krishna. Они жили во Вриндаване и обнаруживали места, связанные с играми Господа Кришны, и устанавливали храмы для поклонения Господу Кришне. Sanatan's deity was Madan Mohan, the temple of Madan Mohan was built there in Vrindavan. Божеством Санатана был Мадан Махан, и там во Вриндаване есть храм Мадана Махана. Rupa Goswami worshipped the deity of Radha Govinda, and his temple was one of the biggest temple there in Vrindavan, the Govinda Mandir. А Рупа Госвами поклонялся Радха Говинде, и храм Радха Говинды один из самых больших во Вриндаване. And Raghunath, he lived at Radhakund. His temple was there in Radhakund, and he had the Radhakund and Shamakund constructed into beautiful bathing ghats. А Рагунат Дас Госвами жил и поклонялся своим божествам на Радхакунде там. Она была вот, ну, оккультурена, все там было сделано как место для омовения. Then he also mentions Lokanath. Затем он упоминает Локанатху Госвами. Lokanath was the spiritual master of Narottam Das Thakur. Который был его духовным учителем. And Lokanath was one of the first persons to go there and live in Vrindavan under the order of Lord Chaitanya Mahaprabhu. И Локанатх Госвами был одной из самых первых личностей, который отправился развивать Вриндаван по наставлению Чайтаньи Махапрабху. Lokanath only had one disciple, Narottam Das Thakur. И Локанатхи был всего один ученик, Narottam Das Thakur. He didn't want to take disciple. Lokanath didn't want to take any disciples. Канат не хотел принимать никаких учеников. But Narottam begged him again and again. Но Narottam умолял его об этом снова и снова.
And finally, Lokanath was convinced to accept him. И в конце концов Локонат был убежден. But he said, "I will not be taking any more disciples." Но сказал при этом, больше учеников не приму. But Narottam Das Thakur initiated many, many thousands of disciples. Но Narottam Das Thakur инициировал многие тысячи учеников. And Narottam Das Thakur was not born in a Brahmana family. При этом Narottam Das Thakur не был рожден в брахманической семье. So when Narottam Das Thakur would give initiation, sometimes he would initiate even people from Brahmin families. And people, some of the Brahmins would get very upset, they would object. И тем не менее, Narottam Das Thakur иногда давал посвящение ученикам из брахманических семей. И такие кастовые брахманы были этим очень недовольны. Because in those days everything was done by birth. You had to be born in a Brahmana family to be a guru. Поскольку в то время на все смотрели сквозь призму рождения, то есть чтобы быть брахманом, чтобы быть гуру, нужно родиться в семье брахмана. But Lord Chaitanya taught anybody who knows the science of Krishna, they can become a spiritual master. Но Господь Чайтанья учил другому. Он говорит, что если вы знаете науку о Кришне, то вы можете быть духовным учителем. And the Goswamis also preached that anybody who is that anybody can become a brahmana if they're properly trained and initiated. И Госвами этому же учили, что любой может стать брахманом, если он правильно получил посвящение и обучен. And Sanatan Goswami quotes from the Vedas, which says, just like bell metal can be transformed to gold by an alchemical process, so anyone can become a Brahman if they're initiated and trained by a bona fide spiritual master. И Sanatan Goswami доказательство этого приводил цитаты из Писаний, где говорится, что так же как колокольный металл можно превратить в золото при определенной алхимической реакции, точно так же любого человека можно сделать брахманом, если он получил авторитетное посвящение от авторитетного вайшнава и прошел у него обучение. So when Narottam Das Thakur was initiating people, the brahmanas got upset and they went to the king and they complained that this is not proper. This Narottam Das Thakur, he's from a Kshatriya family. His family were actually rulers. They were like kings. But he was not Brahman. And they said the Brahman said he should not be initiating. So the king said, yes, this is not proper. И вот эти кастовые брахманы были недовольны Narottam Das Thakuram и отправились к местному царю и стали жаловаться на него. Ему говорит, что он не брахман, он из семьи кшатриев, правителей, и а при этом дает посвящение, даже брахман и царь поддался, он тоже стал говорить, о да, это неправильно. So the king came with all the brahmanas and a big entourage, they were all coming, they were said, we will go and find this Narottam Das Thakur, we want to question him, what's he doing? И этот царь собрался тогда в поход к Narottam Das Thakuru со всеми вот этими окруженными брахманами и другими. Мы пойдем ему зададим вопросы об этом. And so the king came with this big entourage and they came and they passed through one village. And in this village there were some of the disciples of Narottam Das. И вот вся эта процессия двигалась в деревню Narottam Das Thakura. И при этом они проходили через одно селение, где жили ученики, его ученики. So the king's army, all the entourage, they stopped there to purchase some things, and they were purchasing, you know, they liked to chew this pan, and they purchased also leaf cups and clay cups to drink water and take food. И вот вся эта бригада остановилась в этой деревне, чтобы там купить себе этого пана пожевать. Всяких глиняных чашечек, чтобы попить. So the king's men came to purchase things, and the people who they were purchasing from,
They were speaking to them in Sanskrit. И вот люди царя пошли купить эти все вещи, и торговцы, у которых они стали это покупать, заговорили с ними на санскрите. And all the brahmanas, and all the entourage who were with the king, they were all surprised that, oh, these people, they're just shopkeepers, they're just selling pan, and they're just simple people, but they can speak such good Sanskrit. И эти спутники царя очень удивились, ничего себе, это простые торговцы там каким-то паном, какими-то чашечками, и они на таком санскрите прекрасном говорят. So they were surprised. They said, how is it you know Sanskrit so well? They said, oh, we are disciples of Narottam Das. И они удивленно спросили этих торговцев, вы откуда так хорошо санскрит знаете? А те отвечали, да, мы ученики Narottam Das Thakura. So they said, oh, we are going to arrest him. He's initiating people and he's not a Brahmin. А те сказали, а мы-то идем его арестовывать. Он инициирует людей, при этом не являясь Брахманом. So these two men who were selling the goods, they began to debate with all the brahmanas, and they give quotations from all the Vedas and scriptures, and they completely defeated these brahmanas. И эти два торговца стали тогда цитировать этим брахманам всевозможные писания, разбивающие их взгляды, и полностью разбили их. And when the king heard everything, then the king also was convinced. He said, if these are his disciples, he must be a very great personality. И царь был этим убежден, он сказал, ничего себе, если у него такие ученики могучие, то он вообще очень, наверное, великая личность. You will never be able to defeat him. Мы никогда его не победим. You cannot even defeat his disciples. Если мы даже его учеников не можем победить. And so they said, yeah, we will go back. No need to go. He's initiating, but he's a very powerful spiritual master. Поэтому мы передумаем, мы вернемся, не будем к нему приставать. Пускай инициирует, это очень великая личность. So Narottam Das Thakur was such a great personality. When he left this world, he was taking bath in the Ganges, and his body turned into milk. Там Дастукура такая великая личность, что когда он оставлял этот мир, он вошел в Гангу, и его тело растворилось в Ганге, превратившись в молоко. They still have the place on the Ganges. There's a village there, and on the bank of the Ganges, and it's in the Dud Samadhi of Narottam Das Thakur. По-прежнему это место сохранилось на берегу Ганги. Там есть гад, так и называются. Дута Самадхи, то есть, ну, как бы молочная Самадхи, Нартам Дас Такура. So the final verse of this song, he says, Daya Kora Shri Acharya Prabhu Srinivas. He was a friend. Narottam Das Thakur had gone to school in Vrindavan, the school of Jiva Goswami, and there he had studied with Srinivas Acharya and also Shamananda Pandit. И последние строки его песни о своем друге Шринивасе Ачарье, о Рамачандре Кавираджи, с которым он вместе учился во Вриндаване в школе у Дживы Госвами. So he's saying that my dear Acharya Srinivas, please be merciful to me. А также с Шринивасом Ачарье он вот там поет, пожалуйста, мой дорогой Шринивас. And he prays, may I always have the association of Ramachandra Kaviraj. They were friends together, they would worship Krishna together, and they would discuss Krishna Katha together. So in this way, Narottam Das Thakur encourages all of us to value association with devotees. Таким образом, Нартам Дас Такур в этой своей песне вдохновляет всех нас ценить общество преданных. Very important that we appreciate and pray to always have the association of devotees. Это очень важно, чтобы мы всегда его ценили и молились об этом общении. Okay. So we'll read Bhagavad Gita.
Сейчас мы прочитаем из Бхагавад-гиты. Ом намо Бхагавате Васудевая. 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 So we're reading Bhagavad Gita. Chapter 3, verse number, what's the verse number? 39. Так чистое сознание живого существа, изначально обладающего совершенным знанием, оказывается во власти его вечного врага, вожделения, ненасытного и пылающего подобно огню. Комментарий Шилпрупады. В Манусмрите говорится, что вожделение невозможно утолить никаким количеством чувственных удовольствий, так же как огонь нельзя погасить, подбрасывая в него дрова. Центром всей деятельности в материальном мире является секс, поэтому материальный мир называют Майтхуниагара, темницей половой жизни. В тюрьме узников заковывают в кандалы, и, подобно этому, преступники, нарушающие законы Бога, закованы в кандалы секса. Прогресс материальной цивилизации, основанный на стремлении к чувственным удовольствиям, обрекает живое существо на дальнейшее прозябание в плену материальной жизни. Поэтому вожделение является символом невежества, который удерживает нас в материальном мире. Вкушая чувственные наслаждения, мы испытываем некое подобие счастья, но на самом деле это мнимое ощущение счастья – злейший враг живого существа. Шри Чайтанья Манобиштам, Сапитам Ена Бутале, Своям Рупа Кадомахям, Дадати Слава Падантикам, Бандехам Шри Каро, Шри Тапада Камалам, Шри Карун Вайшнавам Шча, Шри Рупам Сакраджатам, Сахагана Рагунатам Витам Там Сачивам, Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Vandita Shri Vishakha Nitam Shcha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namastate Tata Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavishvari Vrishabhanu Sute Devi Brahmani Hari Priye Vancha Chaupata Rubhyascha Kripa Sindhu Vaevacha Patitanam Pavanevyo Vaishnavevyo Namo Nama Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this is a very important section in the Bhagavad Gita. Lord Krishna is speaking on a topic which is very important for all of us to understand clearly. Итак, мы сейчас читаем очень важный раздел из Бхагавад-гиты, где Кришна
говорит на темы, которые мы обязаны очень хорошо понять. He's describing to us about this enemy in the form of lust. Кришна описывает нам нашего врага в форме вожделения. And he is telling us today how it is never satisfied. И сегодня он нам говорит, что вожделение невозможно удовлетворить. Sometimes we give the example just like you may be bitten by some mosquito or some insect bug, and when they bite, you feel some irritation, you want to scratch. Иногда мы приводим пример с комарами или другими всякими насекомыми, которые, когда нас кусают, вот, оставляют такое зудящее чувство и хочется чесаться. But the more you scratch, the more the irritation increases and the infection spreads. Но чем больше вы чешете, тем больше вот этот зуд распространяется, и инфекция даже может попасть. So in the same way, the desire for, the demand for sense gratification is like that. That it is never satisfied. And if we give in and we try to satisfy our senses one time, then we want more sense gratification. Вот точно так же с чувственными наслаждениями, с вожделением. Чем больше мы... Стоит только один раз нам удовлетворить свои чувства, как нам будет хотеться еще больше это делать. One verse Srila Prabhupada was very fond on lecturing was a verse spoken by Lord Rishabhdev to his 100 sons. Lord Rishabhdev was a great king, and he was retiring to go into the forest. He was taking vanaprastha, renouncing the throne and retiring from the throne. But before he retired, he gave instructions to his 100 sons. Прабхупада любил читать лекции по одному из стихов, который произнес Господь Ришабхадев в пятой песне Шримад-Бхагаватам своим 100 сыновьям. Господь Ришабхадев был царем, но он отрекся от мира и уходил в лес, приняв ванапрасху, и перед этим дал наставление своим сыновьям. So Rishabhdev told his sons, Nayam deho dehabajam niraloki kushtam kamarna hati vidbajam. He told them, my dear sons, don't waste your time trying to get sense gratification, which is available even for the pigs which eat stool. И в этом стихе Господь Ришабхадев говорит, мои дорогие сыновья, не пытайтесь тратить человеческую форму жизни на чувственные наслаждения, которые доступны даже свиньям, поедающим испражнения. You know, people are mad after this sex, the sex indulgence, but this pleasure is available even for the dogs and the pigs. Люди сходят с ума по сексуальным утехам, но они доступны даже таким формам жизни, как свиньи. This is not a very high form of pleasure. Это в действительности не является очень высокой какой-то формой наслаждения. And the great king Yamunacharya, he in his young life he had been a king and he'd enjoyed the royal life in the association of many queens. Вот великий царь Ямуначарья, он в молодости был, когда был царем, он наслаждался своей царской жизнью со множеством цариц. But then later on in life he had renounced the royal throne and he became a very saintly person. Но позже он отрекся от своего трона и стал святым, очень святым человеком. And he became in charge of the temple there at Sri Rangam, where the deity of Lord Ranganath is. И он стал отвечать за знаменитый храм Шри Рангам, где вот божество Ранганатхи находится. Ямуначарья came before Рамануджачарья. Ямуначарья приходил перед Рамануджачарьей. So Yamunacharya is given a very important verse which Prabhupada also quotes in Bhagavad Gita.
И вот ему вначале произнес знаменитый стих, который Прабхупада также цитирует в Бхагавадгите. Ядавади мама чейта Кришна падара винди нава нава раса дамунья янтамаси тадавади батанари сангаме смараямани бхавати мука викараша стуништи ванамча. Ямуначарья is saying that whenever he remembers, because Yamunacharya had become a great devotee, so he was experiencing pleasure, remember thinking of the pastimes of Radha and Krishna. И в этом стихе Ямуначарья говорит о том, о своем опыте, когда он стал преданным великим Радхе и Кришне, он постоянно вспоминает о их играх. But sometimes he said, sometimes he would remember his past before he had become a devotee. He would remember how he'd enjoyed with these women in the palace, in his life as a king. And he said, whenever he would remember this, then his lips would curl and he would spit at the thought. Но дальше он говорит, что иногда во время вот этого поклонения Радхе и Кришне, во время вспоминания об их играх, памятование об их играх, ему приходит в ум мысли о своем прошлом, когда он был царем и наслаждался с множеством этих цариц, женщин. И когда эти мысли приходят, то рот его кривится, и он плюет на это. So Yamunacharya had realized that that pleasure which he was experiencing through his senses, through the sense gratification was very inferior to the pleasure of spiritual rasa with Krishna. То есть Ямуначарья прямо на своем опыте испытал, что вот то чувственное наслаждение, которое он в изобилии как бы испытывал, оно несравнимо, оно гораздо меньше, ниже как по качеству, чем духовное блаженство от служения Кришне. Now it's not wrong to want to enjoy, but we have to know where to find pleasure. Нет ничего плохого в самом желании наслаждаться, но мы просто должны знать, где это удовольствие искать. Just like if you're looking for water, it's difficult to find water in the desert. Например, если вы ищете воду, то трудно рассчитывать найти ее в пустыне. In the same way, to try to find pleasure in this material world is also very difficult. То же самое очень сложно найти счастье, удовольствие в материальном мире. Because the nature of this material world is dukalayam ashashvatam. It's a temporary place of misery. Поскольку природой этого материального мира является дукалаям ашашватам, временное, полное страданий, состояние. If there was any real pleasure in this world, then the yogis would come back and enjoy this pleasure. But there's no pleasure here, therefore they don't come back. Если бы здесь действительно было счастье какое-то, то йоги бы не уходили бы из этого мира, они бы возвращались. Prabhupada said dukalaya. He said just like there's the word pustakalaya, means a place for books, a library. There's the word bhojanalaya, means a place of food. So this planet is called dukalaya, a place of suffering. Prabhupada объясняет нам это слово, употребленное Кришной, дукалая. Алая – это какое-то вот место для чего-либо. Например, пуштакалая, то есть алая, библиотека, то есть место, заполненное книгами, или вот как фуд алая, или боджаналая, то есть столовая, как бы богадельня, где кормят. То же самое дукхалая, то есть место, заполненное страданием. So we want to enjoy, but we have to know where to find the enjoyment. This, from the highest planet in this world down to the lowest, all are places of misery where birth and death take place. Мы при этом хотим наслаждаться, но мы не должны знать, как найти это наслаждение. Мы находимся
в месте, которое сверху донизу, с высших планет до низших, все это места страданий. There's suffering in this world because we are trying so hard to enjoy. We have to suffer. Страдания здесь порождены нашим неуемным желанием наслаждаться. The more we try to take happiness, the more we also have to suffer. Чем больше мы хотим здесь урвать счастье для себя, тем больше вынуждены будем потом страдать. Just like two sides of a coin, they come together. There's one, the head on one side of the coin, the tail on the other side. Вот это как две стороны одной и той же монетки, орел и решка. So happiness brings with it distress. То есть счастье влечет за собой страдания. We may say, I'm not suffering, I'm fine, I'm happy. Кто-то может сказать, ну вообще-то я не страдаю, у меня все нормально. So we say, just wait. Мы тогда скажем, ну подожди немножко. Just now coming. Скоро. Начнется. Должно обязательно начаться здесь одни страдания в этом мире. Just as there is winter coming. Так же, как after the summer, there must be winter. Так же, ну обязательно после лета будет зима. So, the same way, the more we enjoy, the more we try to take pleasure from this world, the more we bring suffering. То же самое, чем больше мы пытаемся извлечь удовольствие из этого мира, тем больше будет страданий. So how to avoid this suffering? We have to come to the transcendental platform. We have to come to the mode of pure goodness. И как же избежать этих страданий? Нужно подняться на трансцендентный уровень. Нужно войти как бы в гуну чистой благости. Prabhupada writes how there is some feeling of pleasure in the activities of sense gratification. Здесь вот в конце комментария Прабхупада говорит, что в процессе чувственного наслаждения можно испытать какое-то счастье. But that feeling of pleasure is the cause. It brings their. It's the cause of their suffering. Но это ощущение счастья послужит причиной дальнейших страданий. And Prabhupada explains this is because this is how we are, how we become attached to the material world. Вот так Прабхупада объясняет, мы становимся привязанным к этому материальному миру. We want to get free of this material existence. We have to go beyond these things. Если мы хотим освободиться от этого материального существования, то мы должны подняться над вот этим процессом чувственного наслаждения. Prabhupada said, when he was a young man, he gave up mating and defending. Prabhupada говорил, что когда он еще молодым был, он полностью оставил защиту и совокупление. And then in his old age, he gave up also eating and sleeping. А уже в преклонном возрасте он оставил и еду, и сон. Of course, this is a very extreme example. Конечно, это очень пример такой экстремальный. Just like the Goswamis, they were also living in Vrindavan. They were hardly eating or sleeping. Как и Госвами Вриндавана, они жили во Вриндаване и практически ничего не ели, не спали. So, material life in the material world is inevitable. People want sense gratification. То есть неизбежно в материальном мире. Люди материальной жизни, люди стремятся к чувственным наслаждениям. So that the Vedic scriptures allow for some sense gratification according to religious principles. И ведические писания разрешают удовлетворять чувства в соответствии с писаниями, с религиозными принципами. We see Bhaktivinod Thakur had a large family. Например, у Бхактивинода Тхакура была большая семья. And he raised all his family to be devotees, to help assist him in preaching Krishna consciousness. Но он так воспитывал всех своих детей, чтобы они стали преданными и помогали ему в распространении сознания Кришны. So it's not that everybody has to practice celibacy. Не так, что все должны целибат соблюдать.
But everything has to be properly in relation to Krishna consciousness. Но все просто нужно правильно связать с сознанием Кришны. Sense gratification. As Krishna says, it's like it, this is lust and it burns like fire. It demands a lot of fuel, wants more and more fuel to put on the fire. So sense gratification. We want more and more sense gratification. We never want to give up sense gratification. Вот природа чувственных наслаждений, здесь Кришна объясняет, подобно природе огня, в который подбрасывают топливо, чем больше мы это делаем, тем больше нам хочется, так же как огонь сгорается все больше и больше. But Vedic scriptures provide some division of ashrams by which people can have sense gratification, just like in Grihastha life, in family life, then there is facility for sense gratification. И веды предписывают различные ашрамы, в которых вот можно заниматься чувственным наслаждением. Например, грихастха ашрам, в нем позволительно удовлетворять чувства. Prabhupada would sometimes say, in material world, every man needs a woman needs also a man. Прабхупада пишет, что в конце концов в материальном мире мужчина нуждается в женщине, а женщина в мужчине. But if one practices brahmachari life, then of course brahmacharis they can live nicely without associating with the opposite sex. Есть еще жизнь брахмачари, он может замечательно жить и без общения с противоположным полом. Brahmacharis can just simply live in the ashram. And they study the scriptures. They're meant to study. Brahmachari life is meant for studying. Brahmachari живут в ашрамах, и их жизнь предназначена для изучения писаний. And the brahmacharis also serve the spiritual teacher. И брахмачари там служат духовному учителю. Whatever they collect when they go out for preaching, they bring it back and surrender to the spiritual teacher. И все, что собирают брахмачари, когда проповедуют, он все приносит духовному учителю. And it said, if the spiritual teacher does not call the brahmachari to eat, he will not eat. И говорится, что если духовный учитель не позвал брахмачари на просад, то брахмачари постится. So brahmachari is the first ashram. Should practice brahmachari life. And then one can go on decide whether or not he wants to become grihastha. И вот брахмачари это первый ашрам, где человек обучается, и после этого он решает, станет ли он семейным человеком или нет. Not every man is suited for family life. Поскольку не каждый мужчина как бы склонен годиться для семейной жизни. Somewhat, of course, to engage in family life, you have to be able to support a family. You have to have a home. You have to have some kind of income. Поскольку чтобы вести семейную жизнь, нужно быть способным заиметь дом, поддерживать его потом и иметь какой-то доход. So, family life is there. That is the facility for sense gratification, and then after engaging in family life for some years, one should retire from family life. То есть семейная жизнь уже позволяет чувство наслаждения регулируемые, и после семейной жизни человек уже принимает отречение от нее потихоньку. Successful family life is when you move on into the retired ashram. То есть успех семейной жизни этим и измеряется, что после семейной жизни вы принимаете постепенный отход от дел, ванапрастху. What we call it as a ванапрастха. Ванапрастха literally means to go to the forest. Это вот называется ванапрастха, буквально означает, ван означает лес, то есть вы уходите в лес после семьи. And the Veda said, panchasod vamvanam brajet, from the age of 50, you should go to forest.
и веды предписывают панчашортам ванам враджет. После полтинника нужно уходить в лес. Prabhupada explains, they said, once you're 50, you get over, then you're old. You have to get ready for a dying. You're going to leave the body soon. You have to get ready for the next life. Prabhupada говорит, что вот этот возраст означает, что вы скоро уже будете умирать, оставлять тело, и поэтому вы должны готовиться усиленно. Right? In old age, you don't want to be having family. You don't want to be having young another child. То есть в уже пожилом возрасте вы не должны стремиться завести ребенка. You're 50, 60. You know, sometimes women even give birth, you know, they're over 50. I think the oldest, there was a woman, 62, she gave birth to a child. Иногда люди вот 50, 60 лет заводят детей. Вот одна женщина в 62 года родила. У нас тоже есть Алла Пугачева. We also have some famous. That woman who gave birth at 62, she died at 65. И вот эта женщина, которая родила в 62 года, она в 65 уже умерла. So it's not a very good idea. То есть не очень идея хорошая. So the point is, we should understand as we get older, the material, the power of the body is diminishing, and one is not expected to use his energy for sense gratification. Смысл в том, что с возрастом энергия тела естественным образом уменьшается, и предполагается, что остатки этой энергии мы не будем тратить на чувственное наслаждение. One should retire from the family. You don't have to leave the wife, but you have to detach from material responsibilities. Человек должен принимать постепенный отход от дел, отречение. Совсем не обязательно уходить из семьи, но даже оставаясь в ней, нужно сложить с себя все материальные обязанности. Because it's going to take time to detach from the material desire. Поскольку сам процесс как бы отвыкание от материальных желаний, он занимает время. So the Vedic system understands this and arranges like that, that after student life, you can enter into family life, and then you retire from family life and prepare for the next life. И Веды как бы входят в наше положение, они понимают это, что вот вы обучились, вы брамачари были, потом стали семейным человеком, и потом вам нужно время, чтобы привыкнуть к отречению этого напрастха. Ванапраста, their duty is to do service, to worship the deities, study the scriptures. И у ванапраст следующая обязанность, они должны поклоняться божествам и изучать Писание. And they can also go to the holy places and travel in the holy places. Также они могут посещать святые места, путешествовать по ним. They're meant to do austerities. Они уже предназначены для аскез. Because in household life they've been being enjoying sense gratification. Поскольку будучи домохозяевами, они наслаждали чувства. So when we come to the retired life, we have to begin to do some austerity. И отойдя от семейной жизни, человек должен начать совершать аскезы. Just like Lord Rishabhdev told his sons, don't try to enjoy sense gratification like the animals which eat stool. Вот об этом и говорит Ришабхадев своим сыновьям. Не пытайтесь вовлекаться в чувство наслаждения, доступные животным, поедающим испражнения. Instead, you should do austerity, because by doing austerity, we'll become purified. Скорее стремитесь совершать аскезы, благодаря которым вы очиститесь. And by getting purified, you can experience real pleasure. А очистившись, вы сможете испытать настоящее удовольствие. Now, what is austerity in the Kali Yuga?
А каковы аскезы в Кали-югу? To go on Sankirtan. На Санкиртану ходить. Distribute books. Распространять книги. Right? Going to all these drunk people on the streets there, offer them a book. Приставать вот ко всем этим пьяницам на улицах с книгами. And somehow trying to engage them in Krishna consciousness. Так или иначе пытаясь вовлечь их в сознание Кришны. It's a great austerity. Это великая аскеза. And by doing this, you get a lot of mercy, you get purification. И делая это, вы получите много милости и очищения. And with that purification, then you experience real pleasure from the soul. И вот в очищенном состоянии вы сможете, будете способны испытывать настоящее наслаждение души. We want pleasure. Krishna also wants us to have pleasure. But he wants us to get the higher pleasure. Мы хотим наслаждения, и Кришна тоже хочет, чтобы мы наслаждались, но он хочет, чтобы мы наслаждались вещами высшего порядка духовными. And in Bhagavad Gita, Krishna speaks about the lower pleasure and the higher pleasure. Кришна описывает это в Бхагавад-гите, что есть низшее удовольствие и высшее. Now there's the pleasure of these people out there. They drink the beer. You know, we could see some of these people. Wow, they really need food for life. Вот мы видим, что на улице люди в таком состоянии, напившись пива, они реально нуждаются в милости food for life. Great mercy. Это большая милость для них. Because they're not so able to understand Krishna consciousness. Поскольку пока им понять сознание Кришны тяжеловато. But we can benefit them if they hear by hearing the holy name and by giving them prasadam. Но им тоже можно принести благо, позволив им слушать святое имя и вкусив прасада. But the yogis, those who are actually in control of their mind and senses, they can experience a higher taste. Но уже настоящие йоги, те, кто контролирует свои чувства и ум, они могут испытывать реально высочайший, высший вкус. There's different levels of pleasure in this material world. В материальном мире есть разные уровни удовольствия и наслаждений. You know, what is pleasure for one person is not real not pleasure for a the low grade worker and the high place worker, the manager, you know, they each have pleasure. The low grade worker, he's getting some kind of pleasure, and the top worker, he's also getting pleasure, but on a very different level. Как Прабхупада пишет в Гите об этом, что владелец какого-нибудь предприятия, завода не привлекаются удовольствиями, доступными рабочий на его заводе, он наслаждается более утонченными вещами. So there is pleasure, like these hogs and dogs, they get some pleasure. Вот мы видим и собаки, свиньи, у них тоже есть какие-то свои удовольствия. That's a very low grade pleasure. Но они такие очень низкого порядка. But there's this wonderful pleasure of the soul, which Yamunacharya is experiencing by remembering the pastimes of Radha and Krishna. Но есть высшее удовольствие, доступное душе, о котором вот и говорит Ямуначарья, проистекающее из памятования Радхи и Кришны. And we can experience that same pleasure as Yamunacharya by chanting the holy name, by taking part in Sankirtan. И мы тоже можем испытать это удовольствие высшее, подобное Ямуначарье, воспевая святое имя и принимая участие в движении Санкиртаны. Lord Krishna performed his rasa lila with the gopis in the forest of Vrindavan. Кришна совершал свою раса лилу с гопи в лесах Вриндавана. And then Lord Krishna came 500 years ago as Lord Chaitanya Mahaprabhu, and he inaugurated the Sankirtan with the same mood as rasa lila. И позже тот же самый Кришна пришел 500 лет назад, как Чайтанья Махапрабху, и в том же самом настроении, настроении Раса-лилы,
представил для нас вот это движение Санкиртаны, вовлекая нас в духовное удовольствие. Just as Lord Krishna was dancing all night in the forest of Vrindavan, Lord Chaitanya Mahaprabhu was chanting the holy names all night in the home of Sri Vastakur. И так же, как Господь Кришна танцевал ночами всю ночь напролет с гопи во Вриндаване, точно так же Господь Читания всю ночь напролет пел киртаны в доме Шивасы Такура. So Lord Chaitanya describes Sankirtan in his Shikshastikam prayers. He said, gives us a taste of the nectar for which we are always anxious. И Господь Читания описывает это движение Санкиртаны в своей Шикшаштике. Он говорит, что оно позволяет нам наслаждаться на каждом шагу вкусом нектара, которого мы все так жаждем. We can always we can relish unlimited pleasure in the chanting of the holy names. На самом деле, через воспевание святого имени можно наслаждаться безграничным блаженством. There's nothing to compare to it in the material world. В материальном мире с этим ничто не сравнится. Material pleasure is limited, and the more we try to enjoy, the more difficult, the less the pleasure. В материальном мире удовольствия материальные ограничены. Чем больше мы пытаемся одним и тем же наслаждаться, тем это удовольствие все больше и больше уменьшается. You may watch a movie, and you think, I like that movie, I enjoyed that movie. You watch it again, you don't enjoy it as much. You watch it a third time. Oh, it's boring. Например, кино вам нравится какое-нибудь, вы посмотрели, о, классное кино. Второй раз смотрите, уже что-то не так, а третий раз уже скукотища будет его смотреть. So this is the nature of material activities. The more we try to, the less the pleasure. Такова природа материальной деятельности в принципе. То есть, чем больше мы ей занимаемся, тем удовольствие от нее уменьшается больше. Prahlad Maharaj describes in Srimad Bhagavatam, he said, Punas Puna Charvita Charvananam. So it is like chewing the chewed. You try to, if just like you, if you get some chewing gum, somebody chews it, you know, and they take all the sugar out, and then they spit it out. And if you try to chew it again, you know, there's no sugar, there's no taste. Or the sugar candy, you get the sugar candy and they squeeze out the juice. So then you try to chew that sugar candy, there's no juice, you already took the juice out, there's no taste. Прохлад Махарадж об этом говорит, Шримад Бхагаватам, Пунах Пунаш Чарвита Чарвананам. Материальное удовольствие он сравнивает с пережевыванием уже жеванного. Например, кто-то пожевал жвачку, из нее весь сахар, вот сладкий вкус уже выживал, как бы, и выплюнул. И вы берете после него, поднимаете эту жвачку и пытаетесь ощутить этот сладкий вкус. Его там нет. Или как сахарный тростник, который выжимают полностью, и вот этот сухой, как бы, уже жмых вы пытаетесь жевать после этого, тоже там нет ничего сладкого. So devotees are enjoyers. We do like to enjoy. We want to enjoy more than anybody. Вообще преданные они такие, ну, очень склонны к наслаждению. Они любители понаслаждаться, и на самом деле гораздо больше, чем кто бы то ни было еще. And Krishna is the supreme enjoyer. А Кришна вообще верховный наслаждающийся. Now, if Krishna is telling us There's no pleasure in this material world. И вот Кришна-то знает толк в этом, и поэтому он нам говорит, в этом материальном мире удовольствия нет. He's not cheating us. Он нас не обманывает. He's telling us the truth. Он нам правду говорит. And he's directing us where there is real pleasure. Real pleasure is in the soul. И при этом он говорит, где настоящее это удовольствие. Оно в душе находится. When we come to the spiritual platform, then we can experience real pleasure. Когда мы выйдем на духовный уровень, тогда мы будем способны испытывать настоящее удовольствие. So we all want pleasure. That is the nature of the soul to enjoy. Итак, мы все хотим наслаждений.
это природа души наслаждаться. But we are trying to find the pleasure in the material world, where there is no real pleasure. Но при этом мы хотим найти это наслаждение в материальном мире, где его нет. We have to change the direction. We have to be look to the spiritual. Нужно просто поменять направление своих поисков. Нужно искать наслаждение в духовном. Any problem? Какие у вас проблемы? Everybody agree? Все согласны. Any questions? Вопросы? Вот не получается, как у вас, распространять духовное знание так активно и правильно, по-божественному. И это проблема. Ну да. Прабхупада писал, это первая вопрос. Цель Искона. Вопрос еще. А, вопрос. Как научиться? Как научиться это делать? So how can we learn to distribute spiritual knowledge like you? You are so successful in this. You learn from Prabhupada. Учитесь у Прабхупады. Don't learn from me, learn from Prabhupada. Не у меня учитесь, а у Прабхупады. How did Prabhupada do it? Как Прабхупада это делал? He went and chanted Hare Krishna. Он отправился и пел Хари Кришну. He would go in the park and chant. В парке воспевал. And people would come. И люди приходили. They would chant with him. А они с ним воспевали тоже. Можно вопрос? Он как бы не совсем по лекции, но вот Махарадж когда объяснял про баджан, про брахмана, у меня вопрос, может ли брахман выполнять работу шудры, работать наемно за зарплату, даже если у него особые обстоятельства. When you explain about brahmanas, question is it possible for brahmana to work as shudra for salary, even if his circumstances is not good? A kshatriya is never supposed to work for somebody. Kshatriya. Yeah, kshatriya is not supposed to become the servant of anybody. But he's asking about brahmanas. A brahmana is supposed to do six duties. He can do six things. He can study the scriptures and he can teach the scriptures. He can worship the deity and he can teach to worship the deity. And he can give charity and he can accept charity. Настоящий брахман будет заниматься шестью вещами: изучать Писание и обучать Писание, поклоняться божествам и обучать поклонению божествам, принимать пожертвования и раздавать пожертвования. But a brahman's not supposed to become the servant of somebody. И брахмана не ожидается, что он кому-то поступает на службу. Because if he becomes a servant, then he becomes controlled by them, and he will lose his power of speaking the truth. Поскольку, когда мы нанимаемся кому-то, эти люди нас контролируют, и мы так теряем свою силу говорить правду. We see Dronacharya was a Brahman, but he took up service in the palace to serve the Kauravas and taught them all the military arts, and he was obliged to fight on their side. Вот так с Дроначарьей произошло. Хотя он был брахманом, он нанялся к кшатриям на службу, к куру, и работал за зарплату, и вынужден был подчиниться им и сражаться на их стороне. То есть, как бы, утратил способность. A real brahmana will not accept salary, he will not become the servant of anyone, he will not become controlled by them.
Настоящий браман никогда не будет за зарплату работать и так контролироваться кем-то. I think it was Chanakya Pandit, was it? Chanakya Pandit, he was the servant of a great king, and he left the king because the king tried to control him. Как вот Чанакья Пандит, мы знаем, хотя он служил царю, но при этом он никакой зарплаты не получал, и через какое-то время даже это служение оставил, потому что царь начал пытаться его контролировать. The brahmana has to speak the truth, whether the people like it or not. А браман должен говорить правду, независимо от того, нравится она людям или нет. Of course, they can try to make it pleasing. Try to make the truth, speak the truth, and at the same time make it pleasing to others. We should try. Yeah. Конечно, при этом мы должны стараться так говорить правду, чтобы она была для них удобоварима, то есть так сказать, чтобы сильно не обидеть как бы. But sometimes it's inevitable that in speaking the truth, people will not like it. Some people will become disturbed. Но тем не менее неизбежно, если вы будете правду говорить, то что каким-то людям это будет все равно нравиться, как бы вы ни пытались это подать мягко, и кого-то правда будет беспокоить все равно. There are some temples. If you go to these temples and if you preach about meat eating, that meat eating is wrong, the people all get upset, they get angry. Say, don't come back again. Which temple? Skonto? Some temple? No, not this. Which even? Christian? Oh. Hindu temples. Например, какие-нибудь индуистские храмы, если вы там будете пытаться там проповедовать против мясоедения, то люди очень возбудятся и скажут вам: больше, пожалуйста, не приезжайте к нам. Don't tell us about the Yamadutas. А и также нам о Ямадутах не надо рассказывать. Don't frighten us. Don't frighten us. Не надо нас тут пугать. Just tell us that, oh, death is very nice, all our old friends will be there, and they'll welcome you, and oh, how are you doing, and and some people, they paint a nice picture that you don't have to worry about death. When you die, you go in another room, and all your old friends are there, and they're waiting. Лучше нам расскажите следующее, что смерть это такая на самом деле классная штука. После смерти мы все встретимся со своими старыми друзьями, родственниками, они нас все будут приветствовать, опять мы будем вместе. Вот так нам нравится. But if you frighten us, it's not good. Но если будете нас вот пугать, страшилки рассказывать, нехорошо. Don't come again. И не приезжайте поэтому больше. But sad a devotee is meant for speaking the truth. А преданный как раз предназначен для того, чтобы говорить правду. People may like it, they may not. That's людям может нравиться, может и нет. Можно we cannot change the truth. Истину. Мы же не можем менять истину. Вопрос не по теме. Можно? Просто в чате один бхакта задал вопрос и попросил, чтобы Махараджа его задали. Почему ветвь вайшнавизма Гаудия Матх не приветствуется преданными искон? So we have question from our chat. Why Gaudiya Math is not very much welcome in ISKCON? Why the Gaudiya Math is not very much welcome in ISKCON? Well, they have their own math. They're separate. It's a different math. У них же свой мат есть, отдельная вообще тема. We have our founder Acharya, they have their own. У нас свой вот основатель Ачарья, у них свои. It's a different branch. Это как бы разные ветви. We follow Prabhupada's teachings. Мы
следуем учению Прабхупады. But they take Prabhupada and they take everybody else. They take so many others as well. А они, хотя и принимают Прабхупаду, но они еще многих других принимают как бы в одном ряду. There are differences between Prabhupada's teachings and how some of these other people in the Gaudiya Math teach. Но есть разница между учением Прабхупады и учением других лидеров Гаудия Матха. Just like, you know, Prabhupada never lectured on Rasa Lila. Например, Прабхупада никогда не дал лекции по Раса Лиле. And Prabhupada never spoke on Jaiva Dharma. И никогда не, именно book. Yeah. И никогда вот по этой книге Jaiva Dharma не давал лекции. Prabhupada gave us Shrimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita. Prabhupada дал нам Shrimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. Bhagavad Gita, Nectar of Devotion. Bhagavad Gita, Nectar Преданности. He gave us these books. Он дал нам свои книги. And he told us everything we need is in these books. И он сказал нам все, что нам надо, в этих книгах есть. Why we need to go to these other books? Зачем нам к другим книгам обращаться? We're following Srila Prabhupada's program. Мы следуем программе Шрилы Прабхупады. But you go to Gaudiya Math, it's a mixture, not just Prabhupada, but they follow so many other people also. Но в Гаудия Матхе вы уже найдете такую смесь, там и Прабхупада, и кто-то еще. They say no different. They say like that, but you go there, you'll find out it is different. Они скажут при этом нет никакой разницы нет между исконом и Гаудия Матхом, но если вы туда отправитесь, вы увидите эту разницу. And they sometimes say, oh, ISKCON have so many problems. You go there, you see their problems much more than our problems. И они говорят, в ИСКОНе столько проблем, но если вы к ним отправитесь, вы увидите, что там проблем еще больше. Prabhupada organized everything before he departed. He set up the GBC, a governing body, to manage everything in his absence. But they couldn't, they don't have that. Prabhupada перед уходом все так устроил, чтобы и после его ухода все продолжалось. Он основал GBC, руководящий орган, и он должен руководить, но Гаудия Матх такого не сделал. They don't have ISKCON disciple course like what we're going to. When Thingeshwara comes, he will teach the disciple course. They don't have these kind of things. They come to attend our courses. У них нет, например, курса вот ученик ISKCON, который Симхешвара Прабу, как вот начнет сейчас скоро. Более того, они сами приходят на наши курсы. So people sometimes think, oh, I can get everything and go to Imad. Why stay in ISKCON? You go outside of ISKCON, you soon know what you're missing. There's a lot of things you get in ISKCON, you don't get them in the Gaudiya Math. Кто-то говорит, да, я все и вне ИСКОНа могу получить вот. Но если такой человек это действительно делает, то он вскоре обнаруживает, что очень много того, что в ИСКОНе было, он там не увидит. And Srila Prabhupada personally gave the instruction. He wrote to all of us, he said, he didn't want us to go to his godbrothers. И Прабхупада дал нам наставление конкретное. Он написал, что не ходите к моим духовным братьям. If Prabhupada had wanted us to go, he would have made it very clear. But he made it very clear he did not want us to go. Если бы Прабхупада хотел, чтобы мы обращались к его духовным братьям, то он бы это ясно дал понять. Но напротив, он очень ясно дал понять, что он не хочет, чтобы мы обращались к его духовным братьям. And he also said he didn't want us to read their books. И он также говорил, что он не хочет, чтобы мы читали их книги. Everything is in my books. Он сказал, все есть в моих книгах. And he said, if they want our books, they have to buy them. Если они, он говорил, хотят наши книги, пускай покупают. So Prabhupada gave a lot of very clear instructions about these things.
То есть по этому поводу Прабхупада дал множество очень ясных наставлений, которым мы просто должны следовать. Кришна, он принимает наш мотив фразами или вами, ну точнее, когда бывает разумом хочешь Кришне послужить там чисто, немотивированно, но умом все равно может в то же самое время хотеть каких-то плодов. И вот Кришна, ну, может так принять, что достаточно для того мотива, чтобы в разуме был, чтобы удовлетворить Кришну. Или ну, как Парамахамс. So, how Krishna accept our motive when we try to serve him? We, by our intelligence, we try to cultivate pure motives, just for pleasure of Krishna and so on. But in the same time, our mind is still restless and have a selfish desire. So, does Krishna accept our intelligent motives, or we should wait for complete purification even of our minds? Well, yeah, Krishna understands what's going on in our mind better probably than we do. Krishna understands better our situation and he will make arrangements for us to gradually become detached. Krishna понимает нашу ситуацию, то, что у нас в уме происходит, даже еще лучше, чем мы сами ее понимаем. И он так все нам будет устраивать в жизни, чтобы мы потихонечку отрекались от своей нечистоты. Gradually Krishna will force us to detach from this material world. Krishna заставит нас отречься от этого материального мира. Тихонечку. As the body ages, then your material desires also become less. По мере старения этого материального тела устремление к удовольствиям также будет уменьшаться. You become less and less anxious to enjoy the senses. It becomes, you know, just troublesome thinking of sense gratification. You become tired of it, and you think that want to get some relief from all of that. Уже будучи старыми, сама мысль уже даже о чувственных наслаждений будет вызывать в нас вот такое как бы отторжение. Мы будем думать, о, это очень проблематично. То есть уже наоборот, мы будем стремиться отречься от стремления к удовольствиям. And Krishna from the heart, and also from the scriptures, from the sadhus, we get directions what we need to do to progress. И при этом Кришна через Писание, из сердца и от садху, других преданных, Кришна будет говорить нам, что нам при этом делать, чем вместо чувственных наслаждений заниматься. So the Vedas describe, you know, what it should be, you know. When you get to 50 or over like that, then you know you've got to start. You understand, you know, death is coming soon. You have to get ready. You have to detach. Вот одно из наставлений это, то есть после 50 вы должны понимать, что нужно уже отрекаться, ибо смерть уже не за горами. You know, you don't go to the forest, but you go to the Krishna consciousness movement. You take shelter of Krishna conscious center. Вам при этом не надо в лес уходить. Но вы должны приходить в центры сознания Кришны, то есть вовлечься в деятельность движения сознания Кришны. And come and do full-time service and Погружайтесь в полнокровное, постоянное служение в храме. We've had many devotees come and do that. Многие преданные так делают.
There was one devotee, one very saintly man. His name was Vibhu Chaitanya. Ну вот знаменитый очень святой преданный Vibhu Chaitanya. And he was in the temple in Krishna Balaram Mandir in Vrindavan. He used to cook every offering. И одно время вот в Кришна Баларам Мандире он собственноручно один готовил все подношения. That's a lot of work. Это очень много работы. And he used to make the milk sweets and the sweet rice and cook the rajbhog and all the offerings. Все подношения он готовил, сладкий рис, всякие печеньки и раджбхогу, то есть обеденное подношение. But gradually his body aged. He wasn't able to do it anymore. So he took another service. He would give charanamrita every day. И постепенно он совсем состарился и уже это служение не мог выполнять. И тогда он переключился на другое служение. Он сидел и всем раздавал чаранамриту. And he would sit in the temple every day and with great devotion he would put a spoonful of charanamrita into people's hands and then wash their hand. And then he would take a towel and with great devotion dry their hand. Он сидел вот с великой преданностью каждому в руку ложечкой капал чаранамриту, омывал потом водичкой эти руки и с великой преданностью опять же полотенцем вытирал, помогал людям вытираться. Did you get charanamrita from him? Yeah, did you? See, they both got charanamrita. Вот они обе от него тоже чаранамриту получили. Unforgettable experience. Это незабываемый опыт. He was such a saintly person. Он такая святая личность. He would just give charanamrita, and you would feel that, wow, this man is so saintly. Он вам просто чаранамриту дает, а вы чувствуете, о, это большой, великий святой. So he never took sannyas, but he was a very, very advanced devotee. При этом он никогда не принимал саньясу, но был очень-очень продвинутым преданным. And after he left the body, then the devotees put his body in samadhi. И после того, как он оставил тело, преданные поместили его тело в самадхи. So, like that, there are many saintly ladies also who go to Vrindavan, and they stay there until they leave the body. И также много женщин святых есть, которые вот, с возрастом отправляются во Вриндаван и там служат и оставляют там свои тела. But you don't need to go to Vrindavan. You can leave the body here in the association of devotees. Но даже для этого не обязательно ехать во Вриндаван. Можете здесь оставить свое тело в общении с преданными. In China we have a lot of older ladies. Sometimes the old ladies say, I want to go to Vrindavan and die there. I say, no. I say, what's the point? I say, you go to Vrindavan. Nobody speaks Chinese there. You have a hard time. Вот в Китае тоже есть много пожилых уже матаджи. И они говорят, вот я хочу во Вриндаван отправиться, там тело оставить. А я говорю им, не надо, в чем смысл будет, вы там приедете, там по-китайски даже никто не говорит. So I tell them, you just stay here and the devotees will take care of you. Лучше оставайтесь здесь и преданные обо всем позаботятся. It's much better to be with people you know and people you can communicate in a Krishna conscious environment. Гораздо лучше вот, быть в обществе преданных, которых вы знаете, с которыми вы можете общаться, вот, ну, все это в сознании Кришны. Okay, you don't want to be with people who are not devotees. Конечно, мы не хотим быть с непреданными в общении. Sometimes you're with, you know, even your family members, if they're not devotees, they may feed you meat, they may feed you non-vegetarian food, it's not good. Иногда даже члены наших семей, они преданные, если они, то они могут пытаться накормить нас мясом или какой-то невегетарианской пищей. We have to take care of devotees. We have to take care of the devotees, and especially when they're leaving the body in old age, they need association. И поэтому мы должны позаботиться о преданных, особенно которые собираются оставлять свое тело, им обязательно нужно наше общение. Because
at the time of their departure from the world, they should be hearing the holy name. Во время ухода из этого мира преданные должны слышать святое имя. So devotees, we always go to their bedside. If we know there's a devotee leaving the body, we'll go there and sit there and chant the holy name for them. Если мы знаем, что какой-то преданный уже вот на смертном одре, то нужно обязательно туда отправиться и рядышком с ним воспевать святое имя. You've seen Prabhupada's departure, all the devotees there with him chanting. Когда Прабхупада уходил, то рядом с ним были все преданные, они воспевали. So that's a nice departure. Замечательный уход. To hear the holy name as you leave the body. Слушай, оставить тело, слушая святое имя. Because it's difficult to chant. Поскольку самим трудно будет воспевать. Maharaj Kulashekar, the great devotee. Not Kulashekar Das. Maharaj Kulashekar. Вот великий и преданный Махараджа Кулашекар, не Кулашекар Дас. There's a famous verse. Krishna Tvadiya. Krishna Tvadiya Padapankaja Panjarantam Adyaivame Vishatu Manasarajahamsa Prana Prayana Kapaye Kapavata Pitaye Kantavaro Dhanavido Smaranam Kutaste. Maharaj Kulashekar says, let me die now when I can still chant the holy name. Before my throat becomes choked up, I won't be able to chant. И вот этот великий преданный Махарадж Кулашекара молится, что, о мой Господь, пожалуйста, позволь мне вот сейчас оставить свое тело, пока я молод и здоров, и могу воспевать Твое святое имя. Ибо неизвестно, что будет в момент смерти. Мне все эти доши могут горло как бы забить, и я не буду способен воспевать Твое святое имя, поэтому позволь мне это сделать, оставить тело сейчас, пока я здоров. Would you like that benediction? Хотите такое благословение? Die now, eh? While we прямо can сейчас still chant. Умереть, пока можем воспевать нормально. Yeah? Kalindi, no? Kalindi не хочет. Don't fright us, Maharaj. Не пугайте нас. Танек, come on. Я хочу такое благословение. You must have been in here. Вы вчера говорили, что Гора Нитай – самое милостивое воплощение Бога. И они дают не просто освобождение, а Кришна-прему. Получается, не все освобожденные души могут любить Бога. Ну да, живешь в духовном мире, а Бога не любишь. Yesterday mentioned that Lord Chaitanya Nityananda is most merciful incarnation of God because we gave not only liberation but love of God. It seems that not every liberated soul who is staying in spiritual world loves God. May just liberated. No. And to go to the spiritual world, to go to the Goloka, you have to have love of God. Нет, если кто-то в духовном мире находится, то у него любовь к Богу есть. То есть вы не можете без любви к Богу отправиться в духовный мир. Liberation can bring you to the Brahmajyoti. А освобождение может максимум привести к Брахмаджоти. Brahmajyoti, you don't have love of God. Брахмаджоти, да, любви к Богу нет. Impersonal liberation. Имперсональное освобождение. But devotee doesn't want that kind of liberation. Вот такого освобождения преданные не хотят. Because there's no engagement, there's no opportunity to do devotional service. Поскольку там нечем заняться, нет возможности преданного служения. So liberation can also mean that now you're qualified for devotional service.
И поэтому освобождение означает, что вы квалифицированы в таком состоянии освобожденным заниматься преданным служением. Liberation means you've understood you're not the body, you're Brahman. Освобождение означает, вы понимаете, вы не являетесь телом, вы Брахман. But we have to go on from there to understand the relationship with the Supreme Brahman. Но нужно из этого состояния идти дальше, нужно постараться понять свои отношения с Верховным Брахманом. So there's different kinds of liberation. То есть есть разные виды освобождения. Liberation is considered insignificant to a devotee. Вот имперсональное освобождение считается незначительным для преданных. He can have liberation anytime. Такого рода освобождение преданный может получить в любой момент. But a devotee doesn't want that liberation. He wants love of God. Но такого освобождения преданный не хочет. Он хочет любви к Богу. He wants devotional service. Он хочет преданного служения. Devotional service is performed on the liberated platform. Преданное служение совершается на уровне освобождения. But for the Mayavadi, their goal is liberation. Но для Mayavadi как раз целью является освобождение. But not for devotees. Devotees are not interested in liberation. Но не для преданных. Преданный не интересуется освобождением. Love of God, you can get only through His pure devotee. Like, for example, Advaita. The Guru said, Advaita, Advaita was saying, but it means our love of God and somebody has put in Krishna's representative, what it means. In the hands of somebody, of the pure devotee, what is the actual process of this? How Krishna gives his love to him through his representative? What is the meaning? Просто вот Прабхупада пишет в Бхагавад-гите, как вот эта любовь к Богу, Прабхупада говорит, что она, осознание Кришны как такового, возможно только по милости чистого преданного, никак иначе. То есть любовь к Богу в руках кого-то для преданного, как вот в зависимости от чистого преданного, как это понять? To have love of God means you have to have devotion, you have to have pure devotion. Where do you get pure devotion from? Pure devotion comes from a devotee. You have to get it from the devotees. Любовь к Богу, это означает чистая преданность Ему. А где взять чистую преданность? Чистая преданность исходит от чистых преданных. Только они могут дать чистую преданность. Bhakti comes from the bhaktas. Those who are devotees, they have bhakti. They have the bhakti, they can give you bhakti. Bhakti есть только у бхакт, у преданных. И вот они тут могут дать ее только. So we get that from the devotee, we don't get that from Krishna. То есть бхакти мы получаем не от Кришны, а от преданных. Krishna doesn't give pure devotion. Very, very rare. Кришна сам не дает чистую преданность или крайне редко. Because Krishna becomes controlled by the devotee. Поскольку если кто-то получает чистую преданность, такой человек, такая душа может контролировать самого Кришну. But the devotee is more merciful than Krishna. Но чистый преданный в этом смысле более милостив, чем Кришна сам. You have to get the mercy of a devotee. Нужно получить милость преданного. Well, we say by the mercy of the spiritual master, you get the mercy of Krishna. Поэтому и говорится, что по милости духовного учителя вы получаете милость. So this is an understanding how Lord Chaitanya gives freely Krishna prema from his devotees, yeah. Not personally.
Well, Lord Chaitanya, he's a devotee, he comes as a devotee. И вот как раз так надо понимать милость Господа Читания, что Он дает свободно Кришна прему каждому, каждому, поскольку Он играет роль преданного. Вот Он раздает эту любовь к Богу свободно. Yeah.